Рядом. Посмотрите, какое море просто. Вообще цвет. Цвет изумрудный. Просто это фантастика. Сегодня 12 октября 2025 года. Вот. И у нас такое вот морюшко. Ну, вы видите, я с коротким рукавом. Погода хорошая, но ветер, конечно, немножко. Но так вообще супер. Как всегда, приглашаю всех на Сардинию, приглашаю всех наших миллионеров. Мы живем вот такой прекрасной жизнью. Присоединяйтесь. У нас на самом деле можно зарабатывать деньги, и это не фейк. Это факт. Вот. Поэтому приходите к нам. Ждем. Ссылки всегда под видео.